такие. Дороги, ща, дороги. Я понимаю этим, как оно называется, с футболом. После футбола нет. Ну, футбол уже вроде кончился, но от дороги так... Особенно Карла Марса, это страшно, что больше не дорога. Ну и по центру, говорить, кто на скутерах ездит, там вообще убийца, как говорится, когда-нибудь пока не случится ЧП. Вы знаете, как у нас всегда, Пока гром не грянет, может не перекреститься. Только что-то случится, тогда начнут и деньги найдут, и будут делать. Вот дай Бог, чтобы это не случилось, как говорится. А остальное еще что? Водоканал. Возле молокозавода, там улица, там дальше, закрывали все колонки. Что они думают, я не знаю. И экономия большая, денег сильно не сэкономят или нет, не знаю. Но вот едешь я не буду, что только в магазина покупать получается воду. Конкретно местные половские за танки вот эти, которые ну, вот это слышно. Нашли танки какие-то, ну там их нет. Это все ложь, я туда ездил, смотрел. Это mm -hmm. просто будущий как бы сказать, ставок. А последние чуме, как говорят, переживают. Плоденькие. У нас мясо можно купить в любом магазине, в любом супермаркете. А тут единственная точка где можно было купить Короче, мясо. нормально, я не купил. Да. Теперь его нет. Шо, Теперь люди бегают по соседям и спрашивают, ты не хочешь заявить в семью? Они не боятся. Они просто ищут кусок мяса, скушают. У меня сестра часто этих вьетнамских свиней да, заводит, так вот ну, к ней сейчас ее терроризирует. Она говорит, нет, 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 у меня же их разобрали маленькими, все на разбор. Там что социальные услуги не выполняются, Вы это Что народ ездит, чтобы получить несчастные компенсацию <къех> по Сбербанках России. И не оплачивается. Какую-то систему сделали заказа. То ли по интернету, то ли, конечно, регистрации, отправки документов в Киев, потом подтверждение, там неизвестно. То есть ждут, пока народ уйдет и не будет нуждаться уже. Сейчас я с... таким не занимаюсь, о чем говорят, о чем вспоминают.